Я просто гений. Выгляжу я реально как садоводник. Привет. Новый блогер. Это финал. Он кричит, я пердолю. Там, ну, поворчим по-родительски, знаете, там чупи, то-то-то-то-то. Все, тренировка тут в процессе. А у нас с Сашкой суши-пак. Наконец-то погода огонь, тепло. И у меня дошли руки, чтобы пересаживать свои цветы. Значит, я просто гений. Создала вот такую вот, не знаю, ну, мешок так обрезала, и такая платформа получилась, где я, как ведро, знаете, очень такой плотный мешок, от Слидла, кстати, очень плотный, такой прорезиненный, я чуть-чуть по бокам прорезала, и получилось вот такое вот, не знаю, как ведро такое. Ну, и тут я скинула всю землю. Земля, кстати, очень классная, я вот такую вот покупала, обычная такая универсальная. Вот там только одна палка была. А так вообще идеальная земля. Раньше вот этот мой цвет был вот в этом горшке, но я хочу поменять. И у меня еще есть вот такая керамзит, или как он там называется. Вот он. Я купила вот такой горшок для моего большого цветка. И вот мои цветы, вот этот цвет я хочу поставить в старый горшок. Ну что, погнали. Покажу вам, что получится. Фух, закончила. У меня вот тут вот оторвался лепесточек. Я его решила посадить вот в такую, ну, такую бутылку отрезала. Думаю, вдруг корни пустят. И от этого тоже оторвался цветка. Я тоже закинула вот. Ну, я не знаю, пустят, не пустят. Но вдруг все дело по интуиции. Как в детстве делали мои родители. Немножко прочитала в интернете, как это все должно выглядеть. И я пересадила. Какая красота. Надеюсь, что они будут расти, цвести, радовать наши глаза. Потому что я с любовью, с открытым сердцем их высаживала. Вообще, это, наверное, самые красивые цветы, которые вот цветут. Они просто такие маленькие, такие миленькие. Ну и вот этот гортензия, надеюсь, что она примется, и все будет хорошо. Я, в принципе, корневую систему-то так не трогала. Так землю поменяла и пересадила побольше, потому что видно было, что уже в том горшке было очень мало места. Уже корневая система просто заполонила весь горшок. А тут, я думаю, будет хорошо. Ну и укроп растет. Выгляжу я реально как садоводник. У меня тут кофта, такие плечи получаются. Смотрите, как будто у меня плечи вот здесь вот заканчиваются. Чувствую себя садоводником так хорошо, не знаю, прям захотелось свой маленький, ну не огородик, конечно, огородик-то слишком, какую-нибудь маленькую клумбочку, где бы я сажала, копала, высаживала, рассаживала цветы туда-сюда. Прям захотелось, прям, ну, обязательно куплю себе еще какой-нибудь растение. У меня еще остался один маленький горшок. Надо, может, какой-нибудь кактус. Что-нибудь такое. Надо подумать. Ребята, привет! Мы снова мчим на матч по волейболу. Как-то так нам понравилось. А сейчас финал. Тем более мы захотели пойти. И опять мои шефы дали нам билеты. Ну, не нам лично, Саша, а просто принесли на работу, и кто хотел, тот взял. Я думаю, что, может, даже встретим кого-то из своих знакомых на работе, потому что билеты разобрали все, и очень много людей. Мы взяли с собой Сережку. Вот, вы видите, у него столько новостей, мы его так давно не видели. Живем в одном городе, но все равно у каждого своя жизнь, и редко мы встречаемся. Вот, Сашка, там они общаются на свои темы. Короче, людей много. Вот людей, автобус, люди идут. Надо занимать лучшие места. Смотрите, все в цветах ЛКС одеты, с семьями приходят. Ну, это прям такой важный день для латчан. Тут можно купить всякие сувенирную продукцию. Тут уже готовятся вокруг, да, вокруг готовятся девчонки вон наши. У нас есть своя крошиха, мы тебе потом покажем, за кого мы болеем. Короче, людей очень много. Вот это у него камера. Идем
куда-то туда, на ту сторону занимать. Сашка, поздороваешься? Ты сейчас не здоровался в этом влоге. Да. Здорово. Привет. Сережка. Привет. Новый блогер. Тоже снимает на камеру. Я уже говорила, что мы на матче. Следим, ребята, следим, столько людей вообще. На сегодня выходной. Людей очень много. И вообще очень рада, что мы опять попали на матч. Как это, знаете, такая вылазка мне нравится. А тебе, Сашка? Это уже как для нас, как это сказать? Традиция. Вот. Интернета фигам, да? Офигетно, интернета нема. Наши девчонки, вот моя крошинка. Дюф. Да? Она, кстати, мы узнали, она итальянка. И сколько ей лет? До 30. Где-то до 30 лет, она итальянка, вот Дюф. Она вообще классная, я держу за нее кулачки, так она мне понравилась. Вот этого мужчину, вот этого, кажется, если я не ошибаюсь, вот он тренер, итальянец, я видела у нас в стоматологии. Вот его, вот ну такой седой. Если я не ошибаюсь, всякое может быть, но мне кажется, я его не видела. Обязательно покажу Джонвейра. Смотрите, приходят прям целыми компаниями, семьями. Но мне очень нравится, класс. Столько людей. В тот раз сидели на той стороне. Камера тут, конечно, вообще серьезная. Обнималась с судьей. А, Дюф, моя любимица. Обнималась с судьей. Можем смотреть за повтором. Вот, экранчики. Это финал! Это я знаю. Офигеть! Они сами это сделали? Уху! Я в шоке! Офигеть! Ну, надо тоже Numer 3, Paulina Mojelwa. Alessandro Chiappini. Офигеть! Это как марионетка, похоже, да? Марионетка такая висит на этим. Ну что, ребят, мы проигрываем. Но это у нас стратегия. Свои сегодня. Не борются до конца. Вообще, я думаю, они как машины будут до конца биться. Они что-то вот соперникам уступают. Но мы все равно их поддерживаем. Но злимся. Но я шучу и говорю, это наша стратегия. Сначала проиграть, чтобы потом в финале взять. Да? Только посмотрите, как он объясняет. Он кричит: я пердоли, да что непонятного? Что вы первый класс? Да почему я должен вам объяснять, как нужно играть? Вы в конце концов, мать твою, за ногу. Сколько были чемпионами Польши? Что за херня, я пердоли? Курва мать! Мы продули. Ну, были слабее. Да, но это было очевидно. Не бились до конца. Не стояли друг за друга горой. Но я Соперницы. хочу сказать в защиту ЛКС, Дюф боролась. Ну это было видно. Ну Дюф боролась, ну скажи же. Боролась. Ну понятно, но бывают такие дни. Они сейчас сами, я думаю, они сами расстроились. Это было видно, как они расстроились. Но всякое бывает. Но это еще не окончательно. Еще же будут игры. Всем утренний привет. Привет. Мы, как обладатели маленького ребенка, решили отдать его в школу. Потому что Чупик в последнее время перестал слушаться нас. Да, слушаться нас на улице. Но если раньше хоть как-то он был управляем, не идеально, но был. Тут он что-то подумал: мне вообще за это ничего не будет, если я слушаться не буду. Не, ну конечно, ну как мы там, ну поворчим по-родительски, знаете, там Чупи, та-та-та-та-та, там чуть-чуть ему нотации почитаем. Как бы и все. Для него это не особо что-то значит. Дома он, конечно, слушается, дома он идеальный ребенок, согласись, Сашок? Дома нормально. А на улице вообще увидится... Ну, короче, вот такие, знаете, проблемы собачьи. Увидит собаку, не хочет слушаться.
сам, если ходит, убегает. Ну и, короче, вот такие вот всякие дела. Не слушает команды. Поэтому мы едем в школу. Сами первый раз. Первое занятие бесплатно. Вы уже давно ее нашли, да. но вот только сейчас уже точно Ну собрались, да. потому что он нормально себя вел еще. Когда мы впервые подумали про школу, ну как-то начал хорошо так подстраиваться, учиться и все. Да. Подумали, ну мы сами справились. Ну, Да, нет. мы так думали. А Но сейчас потом... переходный возраст какой-то пошел. Ну да, нам сказали, что это у всех собак, что сначала они слушаются, потом перестают слушаться, потом опять слушаются. Но вот хочется вот этот период, который он перестал слушаться, чтобы он все-таки слушался. Короче, будем стараться что-то делать. Да давайте с вами представим. Все, тренировка тут в процессе. Мы немножко не на свое время пришли, но на сайте было написано в 9 утра. Типа начинающим. Ну, мы пришли. А тут уже занимаются те, которые не первый раз. Но поэтому мы по индивидуальной программе выдали нам какой-то ошейник. То, что мы делали неправильно все. Такие дела. Сейчас ходят, учатся послушанию. Самых продвинутых собак. Но они очень послушны. Щат. Не ушитки, Вот так эта школа выглядит. Мы уже вышли. Надо нам приходить в следующий раз на 12. Через 2 И нам нужен тыгодня. нормальный ошейник. Потому что Но на таком поводке он вообще не слушает. он вообще, да. Мы раньше, знаете, он сказал, что мы очень добрые и слабые. И так и есть. И, знаете, он ходил как нужно. Это вообще был другой Чупи, с другим поводком. Он вообще С этим поводком он вообще не вредный. слушает, да. Ну, надо его, конечно, учить. Ну, через 2 тыгодня придем. Да. А, он вообще нас так наругал за все, ребят. Он такой жесткий. Это больше Ну, он школа для тренер нас, такой. чем для него даже. Он с собакой так... Ну, нормально. У него такой твердый характер. Скажи, Саша. Ну, тут в основном большие собаки. И все, ну, он какой бы собаке не подошел, он сразу шел Да. А к нашей тоже, кстати. Ну да. Он его боится, колотит, это чувствует. Ладно, короче, давай такси взять, или Наверное, что да. она. А у нас с Сашкой суши-пак. Короче, мне вчера вышла какая-то реклама в Инстаграм, что сет за 99 злотых. И я предложила Саше, Саша меня поддержал, и вот этот сет у нас. Ну, мы думали сходить Ну да. поесть рамен. Да, а потом подумали, почему В бы? принципе, за эти же деньги давно не ели суши. Ну да. Я думаю, ну мы ели свои, но свои Но как уже бы не тот пару уровень. недель, 3 прошло. Когда свои не тот уровень, как делают профессионалы. Получается, сет называется гриль или как-то так. Гриль-пак. Гриль-пак. С лососем на гриле. Такой обычный с огурчиком. Тут с креветкой темпури. Ну и тут вы сами видите. Кстати, реально очень много начинки и мало риса вот в этих. По килограмму вышло где-то кило. Ну да, тут 530, Мы взвесили. 510, минус там упаковка, минус Мгм. салат, ну, килограмм сушей. И нам дали вместе с этим, получается, имбирь. Ой, вот 2 имбиря. Эту, как называется, васаби. И 2 суши. Господи. И 2 соевых.